Лекарственные травы от кашля. Содержание. Самые популярные травы от кашля: чебрец, шалфей, солодка, мята, календула. Рецепты народных средств на основе трав: настой из календулы, сироп на основе чебреца, мятный настой на молоке, отвар на основе корней солодки, шалфей, водный настой. Иногда кажется, что избавиться от кашля невозможно, особенно когда он ежедневно истощает организм. К счастью, существуют средства, которые можно употреблять длительно, без привыкания, и с которыми возможность возникновения побочных реакций минимальна. Это лекарственные растения. Поскольку кашель бывает двух видов, влажным и сухим, обязательно нужно подобрать целебное растение с правильным действием, которое будет нацелено на лечение именно определенного типа. Неправильно подобранная система лечения может навредить здоровью. Поэтому перед употреблением любого растения лучше проконсультироваться со специалистом, особенно если речь идет про лечение кашля у ребенка. Самые популярные травы от кашля. Травы полезные и доступны, а еще их можно использовать разными способами. Пить чаи, отвары, настои, настойки. Делать ингаляции, полоскать горло. Какие же травы чаще всего применяются для лечения кашля? Чебрец. Чебреца трава содержит в себе много полезных веществ, в частности, дубильные и горькие вещества, смолы, камедь, жиры, витамины В и С. Траву чебреца применяют при таких заболеваниях, сопровождающихся кашлем: бронхите, коклюше, астме, пневмонии. Благодаря тому, что чебрец обладает антисептическими свойствами, его полезно употреблять при первых проявлениях простуды. О том, как приготовить лечебный чай на основе чебреца, можно прочитать. Шалфей. Шалфей – хорошая замена антибиотикам. Его можно применять даже в период беременности, но только для полоскания горла. Шалфей включает в себя магний, витамины А и В, эфирные масла, аскорбиновую кислоту, железо. Шалфеем лечат людей, у которых ангина, бронхит и тому подобное. Шалфей способен вывести мокроты, снять спазмы, стимулировать отхаркивание, убить вредные бактерии, улучшить кровообращение слизистой. Солодка. Корни солодки – популярное средство от кашля. Чаще всего их применяют для лечения заболеваний верхних дыхательных путей и легких. В список болезней, при которых помогает солодка, входит бронхит, бронхиальная астма, долевая пневмония. Также солодка лечит последствия курения, бронхит курильщика. Солодка имеет широкий спектр действия. Снижает температуру, облегчает откашливание, разжижает и выводит мокроту, повышает иммунитет, имеет обезболивающий эффект. Солодку можно давать детям от 1 года, но только если ее назначит педиатр. Мята. Часть мяты не только успокаивающее средство, но и действенная помощь при кашле. Мята приятна на вкус, а также обладает множеством полезных веществ. Облегчает дыхание, снимает раздражение дыхательных путей, обладает антибактериальным действием, укрепляет иммунитет, облегчает отхаркивание мокроты. Недаром мята часто является компонентом лекарственных средств при следующих заболеваниях: бронхите, фарингите, ларингите. Детям лучше давать мяту от 3 лет, а беременным употреблять в очень ограниченных количествах.